Частая и актуальная проблема, когда в автомобиле скрипят дворники. А ко всему этому они очень плохо чистят, оставляя пропуски. И первое, что нужно проверить, это, конечно же, резинку. Она не должна иметь повреждений. Если резинка в хорошем состоянии, то обратите внимание на сам держатель. Осторожно опустите его на лобовое стекло. Главная задача посмотреть, как равномерно он соприкасается со стеклом. В нашем случае мы видим, что он неравномерно прикасается к стеклу. Именно поэтому дворник может скрипеть и прыгать. По этой же причине на стекле могут оставаться разводы. Решение очень простое – подогнуть поводок так, чтобы он прикасался к нашему стеклу равномерно. Еще одной причиной такого поведения может быть износ держателя или крепление дворника. И как вы уже догадались, такого быть явно не должно. В момент работы он смело может прыгать по стеклу. Очередной причиной такого поведения может быть слишком растянутая пружина, которая прижимает щетку к нашему стеклу. Необходимо тщательно очистить держатель дворника от ржавчины, грязи, пыли и мусора. Также внимательно осмотрите сам дворник на наличие повреждений. Крепление самого дворника также нужно тщательно очистить от всяческой грязи. Немаловажной процедурой будет очистить и резинку самого дворника. Часто верхний слой таких резинок становится твердым. Именно поэтому его нужно немного освежить. С этим всем легко справится силиконовая смазка или ВД-40. Через несколько минут возьмите столовую салфетку и протрите резинку дворника от лишней смазки. И вы увидите, что на столовой салфетке остаются частицы поврежденной или старой резинки. Именно они и мешают нормальной работе ваших дворников. После всех этих процедур дворники будут работать снова как новые.